Вкусного всем! Колбаса чериза с картошкой и сладким и острым перцем. Вкус, поднимающий рагу на наивысшую степень. Это простое насыщенное вкусом чериза рагу является визитной карточкой региона Северной Испании – Лариоха, известной миру своим красным вином и этим рагу. Да, это рагу известно далеко за границей Испании, и его стоит попробовать и вам тем более, что в основном продукты, за исключением чариза, вы сможете использовать из хорошо известных. Ну а чариза в последнее время далеко не дефицита, даже для небольших супермаркетов. Перечень всех ингредиентов в конце видео или текстом в описании к рецепту. Все для этого рагу, конечно, начнется с картофеля. Кило 200 грамм. Ведь это прежде всего картофельная рагу, Кажется, очистили, нарезали. Какие тут секреты? А нет, секреты есть. Нарезка картофеля для Алариоха несет одну существенную особенность. Картофель необходимо отщелкивать. Что это значит? Надрезаете картофель до половины будущего надреза, а затем как бы ломаете его до конца надреза. По сути, выламываете кусочки картошки с характерным щелчком. Размер около 4-5 см. Таким образом картофель отдаст больше крахмала соусу, сделав его густым и тягучим. При этом сами кусочки не разварятся в пюре, сохранив форму. Второй важнейший компонент рагу – колбаса чариза, грамм 300. С нее снимем оплетку и нарежем кружками. Толщиной около сантиметра, не меньше чтобы во время тушения они не отдали весь свой вкус соусу, а что-то приберегли и себе. Чариза – это остро пряная свиная колбаса с большим содержанием паприки, а часто и острого перца. Прямо красная по цвету. Бывает насыщенно пряной или острой. В лариоха можно применять и ту, и ту, по вашему желанию. Далее остальные овощи. Рагу только с картошкой не рагу. Тут и лук, пару штук и чеснок с пяток зубчиков. Традиционные овощи средиземноморского региона. Лук нарежем тонкими кольцами. Это может быть и обычный репчатый лук, и красный, как у меня. Чеснок небольшими кубиками. Далее перец сладкий, одного достаточно. И я использую пасту из острого перца, венгерскую пишту. В ней кроме острого перца и соли ничего другого нет. Дело в том, что в оригинальном рецепте используется перец чарисера. По сути чариза по классике и делают с этим перцем. У нас его достать нереально, разве что специально заказывать из-за рубежа. Чарисера это сладко-острый испанский сорт перца, который чаще всего сушат и размачивают перед приготовлением. Или сохраняют мякоть перца с солью, что похоже на венгерскую пишту. Поэтому мы и объединили сладкий перец и острый. Острого совсем немного. Черри мягче, чем чили. И, собственно, можно приступать к приготовлению. В кастрюле с толстым дном или сотейнике нагреем масло. Немного, не более пары ложек. Колбаса даст дополнительный жир и для Испании, кстати, характерно оливковое масло. Огонь чуть выше минимального. Потушим лук с пару минут до размягчения, не поджаривать, и добавим чеснок. Чеснок тоже тушим с пару минут. Затем добавляем колбасу чоризо. Она обеспечит всю рагу своим и вкусом, и ароматом, а она чертовски ароматна, просто концентрат запаха. И как только этот аромат станет настойчивым, а жир начнет выделяться, а это с пару-тройку минут тушения под крышкой, добавляем картофель. Перемешали. И пока идет процесс пропитки картошки ароматом чариза, добавляем соль. Столовую ложку. Соль тут идет раньше, чем обычно. Картошка должна начать сразу отдавать крахмал. Паприка столовая ложка с горкой. Это будет насыщенная перцем рагу, более пряная, чем острая. Парочку лаврового листа, сладкий перец и чайную ложку пюре острого перца. Собственно, острота этого рагу будет зависеть от количества этого самого острого перца. Кстати, если нет пюре, добавьте совсем немного каенского или молотого чили. С четверти чайной ложки, к примеру, начните. Затем доперчите, если захотите еще. Это рагу должно быть с легкой остротой. А мы его, перемешав, зальем бульоном, куриным, органическим лучше всего, чтобы только покрыл его. Около литра 200 мл. Ровно столько, если обратите внимание, как и картофель. Кстати, на нашем канале есть рецепт приготовления концентрата органического бульона фюме, который будет у вас под рукой в любом объеме, когда он вам потребуется. Тушим 30 минут до мягкости картофеля при небольшом кипении. Как правило, жидкость уменьшится на треть. Если соус все еще жидкий, а картофель значит у вас не разваривающийся, подавите часть кусочков таким вот образом. Зачерпнули кусочки половником и размяли ложкой до пюре. Врагу должны быть целые кусочки картофеля, но при этом и соус должен быть густым, кремовым. Выключили огонь, подсолили, подперчили, если необходимо. И дали постоять минут 10-15. Крахмал должен остывая загустить соус и подаете на стол. Это ароматнейшая рагу не только Испании, а пожалуй вообще в мире это самое ароматное рагу. Если вам по душе чариза, считайте, что вы увеличили его объем в 10 раз, благодаря ему. Это вкус чариза, запах чариза, цвет чариза и при этом как будто украшены другими овощами. Едят ложкой, соус густой, как видите, но ну и кусочки сохранили форму. Идеальный картофель Алариоха. А чтобы сделать его еще идеальней, подайте к нему сухое красное вино. Buen provecho, что означает приятного аппетита. А вам спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!